Вот, все собрано, машина ездит, вот. Все нормально, двигатель работает четко, ошибки все убрал, вот. В принципе, прикаталась довольно-таки быстро, но я еще езжу спокойно, газу сильно не даю. Вот. Что хочу сказать. В принципе, пока стуков никаких нету лишних. Один стук есть. Ну вот, стук, трещание, как сказать. Вот именно шестерен ГРМа заднего. Шум вот этот. Сейчас заведу машину. Посмотрим. Вот. Слышите этот ну не звонкий такой трещащий звук. Вот это вот как раз шестеренки. Потому что когда начинаешь напругу давать, чтобы люфтов не было, допустим, гидроусилителем, раз он пропадает, раз тише становится. Чувствуете? Раз погромче звенеть начало. Вот. Так-то по звуку он работает тише, чем раньше у меня работал мотор. Ну, вот сам мотор. Если бы еще шестеренки бы так же работали, как раньше, вообще было бы изумительно. Вот это мне, конечно, не нравится. И так вот шестеренки отчетливо слышно вот здесь. Вот они гремят. Это у них болезнь у всех. Гремящие шестеренки. А так. Вот мотор работает. В принципе, хорошо работает. Ну, вот так вот. Ну, выхлопа нету, хотя чего интересно, выхлопа никакого нету. Дыма. Но вот когда с утра заводишь, сейчас у нас уже стало плюс 5 где-то с утра, плюс 5, плюс 8. Ну, не так уж и холодно. Но когда заводишь, такой дымок пыхает. Совсем чуть-чуть как пух такой белый, не знаю. Раньше у меня было, конечно, намного больше. Заводишь, раз пошел дымок, ну, практически сразу переставал. Синий такой масляный. Сейчас меньше. Но он такой же, похож на этот. Но может быть, чуть-чуть черноту отдает. Как полусолярочный. Вот. Но меньше намного. Не знаю. Сапун, в принципе, уже так не сапунит, как раньше. Ну и идут газы небольшие. Вот.
Их не видно. Я на видео даже не покажу, потому что ничего не видно. Только вот пальцем затыкаешь, поддержишь и отпускаешь. Есть такой выхлоп. Вот. А так что скажу. Ну вот этот треск, конечно, напрягает. Вы его сейчас слышите. Как мелкий колокольчик трещит, блин. Трещат шестерни. Кондиционер, кстати, включаешь, все вообще перестает. Вообще прям тишина. Потому что кондиционер уже на себя берет напругу. Люфтов уже нету. Треск пропадает. Всё. И двигатель тихо начинает работать. А так вот. Как-то так. Ну ладно. Всем пока.